Какого лачукче за полярным кругом в Сахаре лыжи в космосе духи? Вот так друзьям и преданным подругам нужны мои романы и стихи. В гостях меня охотно привечают, за стол усадят, первому нальют, но от стихов изысканно скучают, от прозы очень быстро устают. Друзья друзей, те слышали когда-то, что нечто я кому-то сочинил, но муза слеповата и горбата, а строки недостойных тех чернил, которые остались на бумаге, свидетельством напрасному труду. Я их писал к бессмертию и отваге, а вышло-то к забвению и стыду. Мне б тут скричать: «Прощай, литература! Ушла твоя заветная пора!» Но публика, она совсем не дура, и кофе пьет, а не рассол с утра, и протирает пальцы на планшетах, а деньги жрут смартфоны и авто. Эпоха отдыхает на поэтах, но процветает в остальном зато. Ну, раз пошла такая поэтическая пьянка, еще два стихотворения о поэтах, о них проклятых. Ничто не подвигает на стихи, ни женщина, ни муза, ни погода. Скучая мозг с заката до восхода, не веря, что к нему пришла свобода, рифмует кучи вздорной чепухи. Нахальный кот нагадил на листки, что со стола сквозняк сорвал, играя. На них зачин поэмы, поиск рая. Запал удрал, пути не разбирая, оставив лишь разбитые горшки. Жена изъяла праздный ноутбук, содрав с клавиатуры паутину. Узрев сию печальную картину, любовница, почуяв вдруг малину, отбилась от когда-то цепких рук. В серванте спит недопитый коньяк, и не с кем пить, и не за что, и нечем. Но сомкнуты уста, который вечер, забыты со свиданицем, за встречу корабль проспал спасительный маяк. И лишь соседи, сладко матерясь, изображают доброе участие. Они спешат упиться мелкой властью. Не пишется ему, какое счастье, чтобы улыбнуться, боли не корясь. Первое стихотворение было из спектакля. Еще одно стихотворение из спектакля. «Шекспир пишет Гамлет» называл спектакль, который, к сожалению, так и не вышел в НХТ. Ну вот, Полоний Лаэрту. В любом из нас гнездятся черти. И коль не полный идиот, готовься к радости и смерти, и что-нибудь тебя найдет. Не трогай злую недотрогу, не бей сусалом по усам, и не давай советы Богу, не становись за Бога сам. В долг не бери, отдашь едва ли. В долг не давай, не все вернут. В дом не входи, пока не звали. Коня люби, не трогай кнут. Чти матерей, они все святы. Не пей сырое молоко. Не рвись в поэты и в солдаты. И тут, и там убьют легко. Не верь ни в черта, ни в мессию. Не презирай людей в нужде. Не езди пьяный и в Россию, ведь это краткий путь к беде. Чтобы закончить с поэтической темой, это трилогия такая небольшая, третья вещь из трилогии. Дом творчества поэтов. Ну, вот раньше собирали же поэтов в Дома творчества, скажем, в Дубалты, в Прибалтике, это, значит, замечательный дом творчества в Крыму. Ну, поэты там творили. Октябрь, поэзия, тоскливо, и выпить хочется еще. Две чайки посреди залива, как две слезы в щетине щек. С похмелья лечатся поэты, в глазах печаль, в душе надлом. И не листвы, а сигареты, дым ядовитый над столом. Фемины ходят, да все мимо, они на корт, затем на пляж. Лишь драматург неутомимо в блокнот строчит, впадая в раж. Насилует свой сотик критик, кричит жене, что не права. В искусстве слишком много гитик, в поэзии одни слова. А солнце тянется к обеду,
А море трет и трет песок, поэты завершат беседу, заглянут в бар, потом в лесок, потом к столу, чтоб слог был сочен, чтоб сваи в землю ритм вбивал. Поэзия болит не очень. Вот убивает наповал. Сколько еще времени? Кто-нибудь подсказал бы еще? А? 6 минут. Можно меньше. Трилогия. Меньше? Ну, если хотите. А? Хотите, чем ты это сказал? Меньше давайте. Но я все-таки прочту кусочек из трилогии «Снежная королева». Да. Кай Герди на льду. Не пиши. Я уже забываю те странные знаки, коим добрый наш пастор зачем-то прилежно учил. По планете Земля бродит шумная, шустрая накипь, а Вселенная смотрит из мрака и грозно молчит. Не ищи, я и сам не найду, где теперь обитаю. Нет ни карт, ни рисунков, ни кроков, ни схем, только снег, только лед. Я в них тихо вырастаю, помню слово «тепло», но забыл его смысл насовсем. Не зови, я уже не откликнусь, да и не услышу. Слишком занят, из кубиков букв собирая слова. Королева смеется, и смех улетает под крышу. Да, она не права, но, к несчастью, и ты не права. Не гори! Я уже не терплю, если рядом горящее что-то. Настоящий покой, он возможен лишь только зимой. В нашей стуже костер, как в сонате фальшивая нота. На тебя началась белых призраков быстрых охота. Убегай, возвратись, если только сумеешь, домой. Не люби, я уже на пожар твоих чувств не отвечу. Белоснежным кристаллом моя замерзает душа. Королева сулит мне за вечность короткую встречу. Восседая на троне и скипетром звезды туша. Не реви, ты же знаешь, что слезы любые не в помощь, а поможет лишь разум, его привлекай. Как приятно, о Герда, что ты меня все-таки помнишь. Будь жива, остаюсь неизменно твой преданный Кай. Ну, тогда еще попробуем хотя бы вторую часть. Письмо Герды. Не пережить тебе зимы, что стекленит, пусть не навеки, пруды, озера, лужи, реки, и режет день клинками тьмы. Не пробудиться ото сна, где век царят и мгла, и холод. В иных краях уже весна, там веселятся те, кто молод. Не оторваться от камней, которым ты прирос костями. Здесь снег и нас, здесь лед и пламя холодное, что тьмы темней. Не отогреться тем вином, где много пряностей и меда. В краю зимы пурга вьюном, все стонет, стонет об одном и рвется в дух. Думы, трубы дымохода, не разлюбить той красоты, что инем закралась в душу, ее узор я не нарушу, чтоб с нею не расстался ты. Не, нет, не надо, ни к чему. Зря, Кай, ты любишь отрицание. Да, лед остановил чуму, но страшно в мире одному под звезд бездушное мерцание. Третья, «Снежная королева». Девочка, это знамение. Мы не поймем друг друга. Слов у тебя нужных нету. Выслушай, не прикословь. Я говорю вдохновение. Ты отвечаешь вьюга. Ты говоришь замужество. Я отвечаю любовь. Ты все твердишь милосердие. Я же в ответ сосерцание. Я ощущаю мгновение, ты проживаешь года. Есть королевство соседнее, где звезд могуче мерцание. Есть мое королевство, где только он звезда. Ты за него не держись,
Лучше греши и кайся, строй свою тихую жизнь, розочками увлекайся, к пастору чаще ходи, путь все прощению долог, а у него-то в груди зеркало троллей осколок, а у него-то в мозгу диснутая ясность полета, так что помочь не могу, слушайся вершеплета, замуж тебе уж пора, выбери доброго мужа. А у него-то с утра мир, что зимою недужен, сказок вокруг пруд-пруди, сопли, гламур, сердечность, а у него впереди самое малое – вечность. Ладно, живи, планктон, если, конечно, удастся. Сказочнику мой поклон, больше чтоб не попадался. Ну и последняя вещь. Я прошу прощения, я закушу буквально 40 секунд. Очень хорошо. Да. Напрасно рябина пророчит мне скорую смерть от тоски. Да будут осенние ночи, как страсти твои коготки. То черным и белым, то алым, то запахом прелой листвы, то старым прожженным мангалом, то шелестом злобной молвы. Рябина, не падай под ноги, останься олеть в вышине, как рот молодой недотроги, что хочет меня лишь во сне. Спасибо. Михаил Богуславский, город Челябинск.